Роман, знаешь, я поймала с вами какую мысль? Что я ужасно соскучилась по каким-то серьезным разговорам. По телевизору, по радио. Я тут недавно нашла у себя в айфоне... Там есть много интересного в айфоне. Да, там есть так называемый подкаст. Я даже не знала, что это такое. Я потом такое посмотрела, что это такое. Там такие шикарные лекции. Да. Потом я еще вышла на сайт Арзамас Академии. Там такие шикарные лекции. И вдруг я поняла, что вообще не надо меня развлекать. Давайте разговаривать со мной как со взрослой девочкой. Да. Я буду сидеть и слушать. Все время. Слушать. Ну, не все время, но во всяком случае, в общем-то, я об этом очень скучаю. Ну, маятник истории, как известно, качается в разные стороны. Одно время он у нас качнулся в сторону всеобщей развлекухи. Пик этой всеобщей развлекухи пока еще вот на пике, но он потихонечку начинает качаться в другую сторону. Люди хотят уже более серьезных. Так что это твое такое желание, это предвестник грядущих перемен. Глядишь, снова лекции появятся в прайм-тайм на Первом канале. Может быть, может быть. А мы будем говорить сегодня и об этом тоже. В нашей студии сегодня директор художественного музея Роман Жукарин и завлит театра оперы и балета Нижегородского театра Елена Третьякова. Встречайте. Вначале здравствуйте. Хотелось бы напомнить, что давным-давно, в годы Великой депрессии, американский президент Рузвельт начал просто беседовать со своим народом обо всем, доверительно, по радио. Прямые линии? Ну, я уж не знаю, как это было. Ну, наверное, тогда еще не было, наверное, практики записывать все подряд. Это были просто беседы, практически лекции как раз, то, о чем я сейчас говорю. Вы представляете, он помог своей стране выйти из тяжелого экономического кризиса. Так что я полагаю, что эти беседы у камина... у него его лекции назывались, потом были собраны в одну книгу, и назывались они «Беседы у камина». Это бестселлер до сих пор, между прочим. Поэтому ваши вечера у камина задуманы не случайно, насколько я понимаю. Как выход из кризиса. А может быть и так. Что скажете? Ну, абсолютно вы правы, конечно. Задача, конечно, стояла перед нами, перед музеем. А главное – это привлечь еще больше людей, привлечь внимание к этому зданию, к той коллекции, которая там у нас находится, потому что все-таки западноевропейское искусство, как показывает опыт, у нижегородского зрителя стоит не так высоко, как русское искусство. Мы в том числе используем такие средства, как музыка и визуальное сопровождение, как, допустим, мы делали Pink Floyd, и визуальное сопровождение полностью на этот диск из нашего собрания. Здесь ничто другое. Здесь на первом месте стоит так называемая, наверное, убежденность, что настоящее, что оригинальное, что подлинное, оно находится над визуальным, над виртуальным. И в этом плане проект очень интересен и оригинален, поскольку это живое исполнение, это живое инструментальное исполнение, живой голос актера и живая, достаточно доступная, понятная беседа. Но при этом мы учитываем наше академическое содержание, поскольку все-таки в этом плане мы остаемся академическим музеем, именно благодаря нашей коллекции. Но это рассказывается достаточно доступно, понятно, и это проходит в помещениях, в залах, где вы лично наблюдаете подлинное произведение искусства, которое находится в нашем собрании. Я думаю, что это интересно. Эта идея, она должна была реализоваться, и идея такого совмещения искусств, причем вот именно, как сказал Роман Юрьевич совершенно верно, настоящих искусств, не в плюсе, не в записи, не, так сказать, в интернете, не в плохом качестве. А там даже озвучки, наверное, не планируются, потому что там всего... Вы знаете, там озвучки там не планируются, да, поскольку акустика там... Конечно. Там акустика там потрясающая. И совместить музыкальные шедевры, которые идут в нашем театре, вот их вынести настолько близко к зрителю, ввести их вот в этот интерьер шедевров художественных, это должно было когда-то, так сказать, состояться, родиться, и вот получился такой проект. А вот скажите мне, пожалуйста, может ли человек, который придет на этот концерт,
а я так понимаю, что это очень маленький зал, все-таки не очень большого количества народа. Не на 200, не на 300. Он может почувствовать себя в такой домашней обстановке гостем. Салона Анны Павловны Шерер. Какой Анны Павловны Шерер? Гостем бывшего главы городского Дмитрия Васильевича Сироткина. Что касается прийти в гости к Дмитрию Васильевичу, ну, к сожалению, он очень недолго, так скажем, прожил в этом особняке и очень рано уехал за границу, как мы все знаем. Да, вот. В 17-м году как-то, да, так получилось. В 16-м году, да, построен был особняк, в 17-м уже нас покинул. Но, тем не менее, та атмосфера, которая, я думаю, она осталась в этом особняке, потом все-таки вот эта камерная атмосфера, великолепная акустика и по-настоящему, как мне кажется, высокопрофессиональная работа актеров театра и наших специалистов, я думаю, что это все располагает к очень такому приятному времяпрепровождению. А давайте посмотрим, как вообще это все проходило, потому что у нас есть сюжет как раз с этого концерта. Давайте посмотрим. Во всем мире, кажется, уже общепринято, что музыка Моцарта облагораживает и даже укрепляет здоровье. Но не везде ее можно услышать в музее, да еще и в исполнении ведущих оперных голосов города. А вот в Нижнем Новгороде художественный музей и оперный театр пошли на эксперимент и запустили концертно-экскурсионную программу. Вначале музыка, этим вечером Моцарт, после экскурсия искусствоведческая, в эпоху, где жил и творил гений. Такое вот всестороннее погружение в классицизм. Своеобразный синтез искусств. Мы постарались представить нашим зрителям картину эпохи. То есть, с одной стороны, мы слышим музыку XVIII столетия, и здесь же, в наших залах, мы имеем возможность увидеть произведения этого периода, для того, чтобы ощутить вот ту неповторимую среду, которая окружала героев музыкальных произведений и их создателей. Предметы, окружавшие Моцарта во время создания музыки, и музыка, окружавшая создание лучших образчиков живописи и скульптуры. В фокусе вечера 18-е столетие, Германия и Австрия. В собрании нашего Нижегородского музея есть экспонаты, с которыми композитор вполне мог соприкасаться. Нижегородские солисты исполняют отрывки из оперы «Буфф». Вот так поступают все. И стен музея оказалось мало, петь пришлось далеко не в полный голос. Но это ничего в сравнении с тем, какой мечтой для театра было непростое произведение Моцарта. Те кружева, которые сплел Вольфганг Амадей Моцарт, достаточно трудно исполнить. И при появлении новых молодых наших артистов, да, вот мы сумели осуществить эту мою мечту. Да, наверное, не только мою, мечту всего театра. Фарфор, при создании которого используется около 10 тысяч оттенков красок. Рецепты хранятся в строжайшей тайне. Это мейсинский фарфор, ставший для светской Европы предметом культа. И экскурсионная часть не ограничивается тонкостями его создания. Рассказ искусствоведа уводит зрителей все дальше и дальше в живописную пастораль. Это настолько удачные абонементы, вот сочетание музыки и живописи, и равно как выступление актеров, и равно как экскурсовод лекцию свою прочел. На этом проект не заканчивается. Вечера у камина в доме Сироткина продолжатся 6 декабря. Зрителей ждет зримая музыка, арии из опер Пуччини и экскурсия произведения итальянского искусства. Елена, разговор вот сейчас давайте о театре оперы и балета, который отмечает в этом году свой 80-летний юбилей. Этим разговором мы продолжим вообще нашу тему. Действительно, Арс Лонга вот это вот доказывает в полной мере, доказывает существование вашего театра, потому что, ну, конечно, вот что я не помню, он все время переживает какие-то тяжелые времена. Тем не менее, вот такой театр с историей, тем не менее, он живет и будет жить, я так просто уверена в этом. И не устает удивлять, не перестает удивлять, то есть хватает все время каких-то, хватает творческого вдохновения, которое не иссякает. Вот говорите, пожалуйста, расскажите нам, чем вы удивляете, будете нас вот в этом сезоне, который уже начался. Мы уже удивили. Вот только что, буквально несколько дней назад, это 7 и 8 ноября у нас состоялась премьера оперы Шервани Челаева «Казаки» по повести Льва Толстого. Эта опера
появилась у нас, наверное, счастливым стечением обстоятельств. Ей предшествовали долгие поиски, встречи, прослушивания. И вот решили поставить эту оперу. Такой необычный достаточно выбор, потому что произведение абсолютно новое, насколько я понимаю. Ну, вот так вот, ну, в таком виде, не появлявшееся на сцене, у вас на афише висит мировая премьера. И да, это дагестанский композитор. Да, дагестанский композитор, хоть и живым классиком его называют, но, наверное, мало кто его знает в широкой публике. Это ведь гораздо проще поставить что-то гораздо более известное. Гораздо более известное, с одной стороны, проще, потому что есть масса традиций постановки. Можно взять либо целиком какую-то традицию, либо какую-то такую, как сейчас модное слово, компиляцию сделать. Вот в данном случае получилось, что основателем традиции стал Нижний Новгород, стал Нижегородский театр, поскольку эта опера звучала. Она звучала в концертном исполнении, но это есть в истории создания. И сценическое воплощение, оно тоже было непростым. Предшествовали долгие поиски, долгий путь к тому, как же передать вот эти взаимоотношения героев, их судьбу, их переплетение. И накладывалось здесь, конечно, определенную сложность и то, что, ну вот как вы сказали, наш театр – историческое здание, поэтому какие-то технические моменты приходилось приспосабливать именно под нашу сцену. Юный, пресыщенный жизнью московский аристократ Дмитрий Оленин меняет наскучившую столицу на Кавказ. Теперь он служит там юнкером. Новую жизнь он начинает с попытки сблизиться с местными казаками, восхитившими его своей естественной простотой и слитностью с природой. Отчасти автобиографичный сюжет Толстого перенес на нижегородскую сцену московский режиссер Илья Можайский. Это не бытовой спектакль, это там в музыке заложены очень большие образы, очень интересные образы. Моя задача как постановщика и художника-постановщика, балетмейстера, той группы людей, которые художника по свету, была в том, чтобы было цельное очень произведение. К сожалению, действительно достойных музыкальных произведений последнего времени именно русского репертуара давно не было. И я, когда как режиссер-постановщик столкнулся с этим материалом, меня поразил уровень именно драматургии, музыкальной драматургии и литературной драматургии этого произведения. Оперу в двух действиях написал российский композитор Шервани Чилаев, автор гимна Республики Дагестан. У каждого писателя есть некий гениальный человек, который может музыкально воплотить его замысел в жизнь. Таким для Толстого был Сергей Прокофьев с оперой «Война и мир», а сегодня им стал Шервани Чилаев. Говорили музыкальные критики, когда впервые услышали творение композитора. Однако опера «Казаки» долго пролежала в других театрах, и лишь Нижегородский оперный решился рискнуть и поставить у себя неоднозначное прочтение Толстого. Я пишу музыку, нелюбимую народом. Что значит нелюбимый народом? Сейчас вот такая музыка. Я старого разлива человек. Пишу музыку, которая связана такими основательными вещами. Есть люди, которые относятся серьезно. Народ у вас в это цивилизованные люди, которые классическую литературу, поэзию любят. И я счастлив, что именно здесь это сочинение будет. И буду очень рад, если вам оно понравится. Произведения Толстого, они все о воле, о человеке, тоске, храбрости и красоте человеческого духа. Каждое слово у него на своем месте. Его образы настолько глубокие, что только успевает их фиксировать и превращать в ноты, делится композитор. На нижегородской сцене состоялась мировая премьера оперы. Режиссер отмечает работу всей труппы, с которой встречается впервые. Они, по его словам, самоотверженно и увлеченно отдавались работе над казаками. А как публика встретила оперу? Публика встретила оперу хорошо. Дело в том, что настолько это необычно для нашего театра и для нашего города, что это, конечно, вызвало некоторую такую озадаченность. Но результатом всего стали, в общем, восторженные отзывы и стали такие, ну, для нас очень-очень приятные, наверное, впечатления зрительские, которые нам высказывали.
И для нас это было тоже открытие. Вот когда это все сложилось, когда зазвучала музыка, когда зазвучал голос Гора в исполнении Шервани Челаева, когда открылся круг судьбы на сцене, преобразив совершенно нашу сцену, такое ощущение, что она стала больше, глубже, выше. То есть мы почувствовали, знали мы знали, но вот мы почувствовали, что на самом деле, да, свершилось очень важное историческое событие. То есть появилась новая опера, новое произведение искусства. Давайте мы на этом месте поставим точку с запятой, вернемся к нашему разговору после короткого блока рекламы. Не переключайтесь, реклама пройдет быстро. Мы возвращаемся в студию. Это программа «Арт-Сонга». Сегодня у нас в гостях директор художественного музея Роман Жукарин и завлит Академического театра оперы и балета Елена Третьякова. И сейчас, я думаю, что настала очередь, в общем-то, Романа, который сейчас расскажет о необычной выставке. Выставка называется «Вероломство образов» и тоже заявлено как нечто такое эксклюзивное, да? И это самое вероломство образов состоит из картин, которые, ну, скажем так, в просторечии именуются просто сюр. Сюр у нас появлялся и в 2013 году, и в 2011 году. В этом году мы привезли Рене Магрит. Это цветные литографии из частных коллекций, и частных европейских собраний, где представлено, наверное, в полном объеме, можно дать представление вообще об этом авторе, потому что он, с одной стороны, известен, с другой стороны, не так часто его вспоминают и не так хорошо его знают, как Сальвадора Дали. На этой картине несоответствие замечаешь не сразу. Нижняя часть пейзажа погружена в ночную тьму, а небо светлое, словно днем. Одна из картин в серии «Империя света», словно символ инь-ян. «Я понял, что ночь и день существуют вместе, что они одно», писал Рене Магрит своему другу. Один из самых загадочных и растиражированных авторов 20 века. В Нижний Новгород привезли 48 литографий с его работ. Но возмущаться по поводу того, что выставка отнюдь не оригинальных работ, не стоит. Живопись крушителя стереотипов Рене Магрита сложно встретить в публичных музеях мира. Почти все оригиналы содержатся в частных коллекциях. На некоторых оттисках стоит подпись жены и музы Жоржет Магрит. Именно ее решением после смерти художника и появились на свет литографии. Главная идея в этой выставке – показать зрителю работы, которые сложно увидеть в публичных музеях. Удивительно, что даже самая известная работа Магрита «Сын человеческий» также находится в частном собрании. Здесь представлена также одна из наиболее известных его работ, работа «Влюбленная». Сам Магрит говорил, что не стоит трактовать его образы буквально, не стоит видеть в них какие-то скрытые символы, но эта работа, на наш взгляд, является такой яркой, выразительной аллегорией слепоты любви. Мы видим влюбленных, их лица закрыты белой тканью, они не видят нас, мы не видим их, и сами они также остаются загадкой друг для друга. В отличие от Дали, Магрит изображает обычные предметы, но необычность их сочетания иногда приводит зрителя в ступор. Вот прекрасная дама, облаченная в столь же величественный наряд, и сирень, скрывающая ее лицо с каждым мгновением, начинает все больше тревожить зрителя. А оправдаются ли наши ожидания? Что там за этими цветами? Имя картины «Великая война». Мы ждем вопросы, мы готовы на них ответить. Еще интереснее было пообщаться, послушать, что же прочитает в этих работах современный зритель, потому что работа – это все-таки середина 20 века. И, соответственно, мышление творца середины века в них отображено. Сейчас человек 21 века, наверное, совсем что-то другое увидит в его работах. Магрита называют и сюрреалистом, и магическим реалистом. Его главной задачей было уйти от штампов и пошлости. Его образы рождают бесконечные трактовки. Картины художника так часто воспринимаются зрителем как ребус, что многие так и ждут единственного правильного ответа. Но суть творчества художника в том, что никаких разгадок и ответов не существует. Да, это литография, это не живопись. Но это, понимаете, это особый такой вид искусства, потому что такое подлинники? У Купарта вообще подлинников там вообще сложно с подлинниками? Да, конечно, да, это не Пушкинский музей в прошлом году, хотя это были подлинники, но, знаете, тоже интерес, он разнится, потому что интересно публике, это большой-большой вопрос. И на что публика идет, что она хочет получить, это тоже большой вопрос, на который мы вместе с коллегами ищем ответ, я думаю, что находим.
Спасибо вам большое. Желаем вам успеха. Мы знаем, что в следующем году будет 120 лет художественному музею. Мы знаем, что вы готовите нечто новое и не оперу, и не балет. Называется это вообще «Баба Шанель». Да, мы об этом еще поговорим в нашей студии, в нашу программу. Спасибо большое, что пришли к нам. Спасибо. Ну а сейчас слово Юрию Немцову и наша постоянная рубрика «Чтение вслух». Читаю Павла Басинского. «Страсти по Максиму». Горький злой человек. Он похож на семинариста, которого насильно постригли в монахи и этим обозлили его на все. У него душа соглядатая. Он пришел откуда-то в чужую ему ханаанскую землю, ко всему присматривается, все замечает и обо всем доносит какому-то своему богу. А бог у него – урод. Как вы думаете, кто, кому и о ком это сказал? Лев Николаевич Толстой, Антону Павловичу Чехову, об Алексее Максимовиче Горьком. Басинский пишет: ни Бунин, ни Куприн, ни Леонид Андреев не вызывали в Толстом такого мощного духовного отторжения, как Горький. Ну да, старик брюзжал, поругивал их как писатель, порой хвалил, особенно Бунина и Куприна. Однако духовными соперниками они не были. И только за Горьким стоял какой-то еще бог, который подглядывал из-за его долговязой фигуры и строил рожи толстовскому богу в себе. Однажды он спросил меня: «Вы любите меня, Алексей Максимович?» Он черт, а я еще младенец, и не трогать бы ему меня. Тоже случайная запись, когда-то сделанная, потом потерянная. Однако поверить в то, что до 1919 года, то есть до момента обретения этой записи, Горький не помнил о том, как искушал его великий лев, невозможно. Такие вещи не забываются. Вы любите меня, Алексей Максимович? В самом вопросе как бы нет подвоха. Любите ли вы меня как человека, как писателя? Но Горький страшно смущен. Дело в том, что он не знает ответа на вопрос, любит ли он Толстого. Боготворит? Да. Но любит ли? У него удивительные руки. Некрасивые, узловатые, от расширенных вен, но все-таки исполненные особой выразительности и творческой силы. Вероятно, такие руки были у Леонардо да Винчи. Такими руками можно делать. Иногда, разговаривая, он шевелит пальцами, постепенно сжимает их в кулак, потом вдруг раскроет его и одновременно произносит хорошее, полновесное слово. Вот она, портретная точность, ощутимая визуальность. По этим трем предложениям можно рисовать Толстого, можно проводить актерский кастинг на роль в кино о Толстом. Горький – великий мастер текста, литературный титан. Но спросите меня, любите ли вы Алексея Максимовича как писателя, человека? Я живу рядом с площадью Горького, хожу мимо памятника писателю чуть не каждый день. У нас в семье принято здороваться с ним. Здравствуйте, Алексей Максимович. Уважаю, преклоняюсь, горжусь, что живу в его городе. Но когда я работал в «Горьковской правде», и мне принесли открытое письмо, подписанное 4 выдающимися земляками, с призывом вернуть Нижнему Новгороду его прежнее имя, я нес эту бумагу в секретариат с чувством надежды и внутреннего торжества. Конечно, главное было восстановить историческую справедливость, культурную традицию, память и все такое. Но было еще в этих словах Нижний Новгород и Горький какое-то непреодолимое роковое противоречие. Как будто этот человек на постаменте во всем виноват. В крови большого террора, в раскулачивании, в концлагерях, в разрушении храмов и памятников архитектуры, в бездуховности и в безысходности, в экономическом, социальном, культурном тупике, из которого, казалось, нет никакого выхода. Любит, не любит. За что Толстой не любил Алексея Максимовича? У Горького, кстати, была причина не любить Толстого. Он не забыл, как уезжал из Москвы, так и не встретившись с Толстым, в вагоне для скота. Такие вещи не забываются. И хотя Толстой не был ни в чем виноват, уехал в Сергиев Посад отдохнуть от московского шума князю Урусову, символика порой сильнее рациональных объяснений. Его интерес ко мне
этнографический интерес. Я в его глазах особь племени малознакомого ему и только. Какая короткая фраза, но это целая отдельная запись, идущая под номером 15. Сколько в ней обиды. Горького многие не любили. Бунин просто терпеть не мог и наскакивал на него резко и порой несправедливо. Конечно, талант. Но вот до сих пор не нашлось никого, кто сказал бы, наконец, здраво и смело о том, что такое и какого рода этот талант. Создавший, например, такую вещь, как песня о соколе. Песня о том, как высоко в горы вполз уж и лег там. А затем, ничуть не будучи от природы смертоносным гадом, все-таки ухитрился ужалить за что-то сокола, тоже почему-то оказавшегося в этих горах. Бунин читал Горького куда менее внимательно, чем Горький Бунина. Уж не жалил сокола. Сокол бросился со скалы в пропасть. Ругать аллегорическую вещь, пишет Басинский, за реалистическую неточность все равно, что критиковать баснописца. Зачем у него животные говорят человеческим языком? Бунин был несправедлив. Но главное, именно в это время оба они стали претендентами на Нобелевскую премию. В плане мировой известности Бунин серьезно уступал Горькому. Почему именно в это время Бунин вдруг заговорил о несчастном гордом соколе и трусливом муже? Почему спустя почти 40 лет, не помня даже сюжета ранней вещи Горького, и не удосужившись ее перечитать, он набрасывается на нее с критикой? Сомнительно, что Бунин хотел свалить конкурента. Слава, деньги, как-то уж очень не по-бунински банально. Ну хорошо, допустим, личный мотив. Но Льва-то Николаевича уж никак не могли волновать эти мелочи. Слава, деньги. Так за что же все-таки Толстой не любил Горького? Говорим об этом отдельно в следующий раз. А теперь афиша самых ярких культурных событий наступающей недели. Как провести эту неделю культурно, на что стоит обратить пристальное внимание, обо всем расскажем по порядку. Он и Пушкин, и Есенин, и Высоцкий. Ума много не надо, чтобы догадаться, куда мы клоним. Моноспектакль «Жизнь, театр и кино» привозит Сергей Безруков. Вместе с актером вы заново откроете для себя гениальную простоту поэзии Пушкина, песенное слово Есенина, трагический надрыв стихов и песен Высоцкого. 3 часа актер не только будет рассказывать о себе, но и общаться со зрителем. Беспросветная комедия в 2 фазах с напряжением 220 вольт. Таков интригующий зачин новой истории на сцене театра-комедия. Отсутствие электричества в доме оказывается больной вопрос не только для жителей России, но и для англичан. У молодого, подающего надежды скульптора, можно сказать, решается судьба. Должен подойти отец его невесты и миллионер, пожелавший взглянуть на его работы. Но именно в это время перегорают пробки и приходит множество самых неожиданных людей. А это, по законам комедии положений, сулит зрителям вихрь уморительных событий и феноменальных трюков. Впервые в Нижнем легендарный Лимп Бизкит в рамках глобального тура по России. Объяснять, кто это, смысл, наверное, не имеет. 2 часа неудержимой энергии, общения с залом, иногда даже на русском. Несколько месяцев назад вокалист группы Фред Дёрст заявил о желании принять российское гражданство и теперь постоянно носит на себе символику России. На этот концерт ожидают несколько тысяч зрителей. Вы в их числе? В арсенале серия фотопортретов пожилых людей из Германии, Великобритании, Нидерландов, России и Украины, которые объединены одной судьбой. Все они стали жертвами Второй мировой войны, потерявшими зрение. Черно-белые монументальные фотографии ослепших героев Мартина Румерса надолго западают в память. Портреты сопровождаются интервью с людьми, запечатленными на них. Выставка выходит за рамки личных историй, повествуя о горе и утратах как непременных спутниках военных конфликтов. Что выбрать, решать вам. Не потеряйтесь и проведите неделю достойно. До встречи! Это все, о чем мы хотели рассказать вам сегодня. Ищите нас в Фейсбуке, на Ютубе, на сайте nntv.tv и, конечно, в эфире телекомпании ННТВ каждую пятницу вечером. Всего хорошего, увидимся!